Slava Bogu, rad vas всех приветствовать. Иисус на троне, амин. И Он среди нас. Бог велик, Он жив, и Он здесь среди нас. Амин. Просто давайте просто прострем свои руки, и мы начинаем наше собрание, просто будем молиться. Будем призывать имя Господа. Бог уже среди нас, ибо где двое или трое собраны во имя Его, Он посреди них. И мы собрались во имя Его и ради Него. Амин. Поэтому давайте прострем свои руки, будем молиться. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Владыка вечности. Господь, мы склоняемся у ног Твоих. Мы склоняемся у ног Твоих, Господи Боже. Мы благодарим Тебя, что Ты избрал нас. Ты извлек нас, Господь Боже, из темноты. И Ты привел нас, Боже, в Свое Царство. В Царство возлюбленного Сына Твоего Иисуса Христа. Господи Боже, теперь мы не чужие, но мы дети Божьи. Да, мы дети Божьи. И мы находимся в доме Отца. Спасибо Тебе, Господь, за эту милость. Ибо никто из нас никакими делами не смог это заслужить. Но, Господь, Ты проявил эту милость по отношению к каждому из нас. Мы, которые были мертвыми, Господь, мы теперь ожили. Ты оживотворил нас. Теперь мы живы для Тебя. Но помоги нам, Господи, точно так же, как мы, Боже, были раньше мертвыми для Тебя, но ожили для Тебя. Помоги нам, Боже, жить для Тебя и быть мертвыми для мира. Помоги нам, ожившись вместе с Тобой, Господь. Помоги нам теперь умереть для мира, умереть для себя самого, для своего «я». Господи, мы нуждаемся в Тебе. Просто наполняй нас, наполняй церковь. Наполняй нас своим естеством, наполняй нас своим присутствием. Пусть это будет реальностью, Господь, для каждого из нас Твое присутствие. Пусть Твое присутствие станет реальностью для нас. Благодарим и величаем Тебя. Благодарим и поклоняемся Тебе, Боже. О, мы благословляем друг друга. Господь Бог, мы благословляем друг друга. Господь, мы не знаем, кто что проходит, какие у него сражения. Но мы говорим, крепись. Мы говорим, стой. Мы друг другу говорим, стой, крепись. Ты сможешь победить. И ты победишь, потому что Бог сказал, что тебе принадлежит победа. Господь, да будет Твоя воля в нашей жизни. И в жизни каждого брата, каждой сестры. В жизни наших детей. В судьбах нашей молодежи. Господи Боже, да будет именно Твоя воля. Благодарим и славим Тебя. Благословим это собрание от начала до конца. Возьми все под своим контролем, Дух Святой. Возьми все под своим контролем. И мы пленяем наш разум. Мы пленяем, Боже, наш разум в послушании Христу. Пусть Твое Слово обильно просто наполняет нас. Слово в назидании, в утешении, в наставлении, но также в обличении, в корректировках, Господь. Ибо Ты посылаешь Свое Слово всегда с определенной целью. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим и славим Тебя. Ты посылаешь Свое Слово всегда с определенной целью. О, Господь, спасибо Тебе. Благодарим Тебя, Господь. И сегодня мы ожидаем Твое Слово. Мы ожидаем Слово с небес. Пусть это не будет просто человеческая философия. Пусть это не будет просто слова, Господь Божье, нравоучения. Пусть это будет Слово Божье, которое способно изменить наши судьбы.
Спасибо Тебе, Господь. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Мы осознаем, Боже, что только в Тебе, Господь, источники жизни для нас. Ты дыхание наше, Ты жизнь наша, Ты сила, которая толкает кровь по нашим жилам. Ты тот, в котором нуждаемся каждый день, каждый день. Жизнь наша находится в Тебе. Ты тот, который даешь все новое каждый день. Ты вдунул в нас дыхание Твоей жизни, божественной жизни. И через жертву Твою, кровь Твоя течет и в наших жилах, по вере в Тебе. По вере в Тебе мы стали Твоими братьями и сестрами. Аллилуйя. Только в Тебе нуждаемся, Иисус. Аллилуйя. Мой Господь, Ты мое дыхание. Без Тебя я не могу. Мой Господь, надежда, упование мое. Без Тебя я не могу. Мой Господь, мой Господь, Ты мое дыхание. Без Тебя я не могу. Мой Господь, надежда, упование мое. Без Тебя я не могу. Превозносить не перестану имя Твое, Господь. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Мой Господь, Ты мое дыхание. Без Тебя я не могу, я не могу. Мой Господь, надежда, упование мое. Без Тебя я не могу. Превозносить не перестану имя Твое, Господь. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я поклонюсь Тебе, поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей. О, осанна вышних, я в руке Твоей. На моих устах хвала Тебе,
Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах хвала Тебе, Господь святой, Господь святой. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Поклоняемся Тебе. Ты достоин Только Ты достоин славы всей. Превозносим Тебя. Я в О, руке Ты, Господь наш, Твоей. аллилуйя. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей. Только Ты, О, только Ты. Осанна Вышних. Осанна, Я Осанна, в руке и в руке Твоей. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе, Ты достоин славы всей, о, Осанна Вышних, я в руке Твоей. Я в руке Твоей. Ты достоин Я в руке славы Твоей. всей. О, Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь. Я в руке Твоей. Ты достоин Я в руке Твоей. Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей. Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей. Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей. Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь Тебе. Ты достоин славы всей. О, Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Я в Поклонюсь руке Тебе. Твоей. Ты Я достоин в руке славы всей. Твоей. О, Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Поклонюсь Я в руке Тебе. Твоей. Ты достоин Я в руке славы Твоей. всей. О, Осанна Вышних. Я в руке Твоей. Святой.
моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, Аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, поклоняюсь Тебе. хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой. Аллилуйя. Дайте Иисусу большую славу. Аллилуйя. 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 Святому Богу даем рукоплескание. Он достоин славы всех. Он святой. Он достоин всей славы. Он достоин славы на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой, аллилуйя, на моих устах. Хвала Тебе, Господь святой, Господь святой. аллилуйя. О, мы благодарим Тебя, Святой Господь. Мы прославляем Тебя. Мы прославляем Тебя, Святой. Мы прославляем Тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. Аминь. На самом деле Бог благ. Аминь. Он велик. Он прекрасен. Святой Бог среди нас. Святой Бог здесь. И послушай, Он знал, и Он знает, что ты здесь сегодня. И Его присутствие сегодня здесь, это ради тебя. Потому что Он желает, чтобы ты пережил Его, чтобы ты пережил Его прикосновение, чтобы твое сердце просто ощутило Его присутствие.
Бог недалек, Он рядом, Он близок. На шаг твоей веры Бог здесь. Ты можешь пережить Его своей верой. Ты можешь иметь эту уверенность, что Бог здесь и Он со мной. Аминь. Аминь, аминь, аминь. Слава Богу. О, Бог благ. Бог благ. И Он прекрасен, Он чудесен. Аллилуйя. Послушай, Он благ, и Он хороший. Не потому, что Он дает тебе хлеб насущный. Он благ, потому что Он сам по себе благ. Аллилуйя. Даже если ты ничего не получил, Он все равно благ. Аминь. Даже если ты ничего не получил, Он все равно благ. Аминь. Слава Богу. Прославление. Большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Дайте Богу славу за них. Пусть Бог вас благословит. Слава Богу. Аллилуйя. Иисус, вся слава да будет тебе. Вся слава и честь да будет тебе. Пожалуйста, присаживайтесь. Пусть Бог нас благословит. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Мы с вами будем продолжать нашу тему, которую мы начали под названием «В руках великого мастера». Nous allons continuer avec vous le thème que nous avons commencé, qui s'intitule « Entre les mains du maître ». В руках великого мастера. Entre les mains du maître. И, пожалуйста, по возможности, чтобы там в коридоре дверь как-то так решили вопрос, чтобы вы могли или зайти, потому что чтобы шумно не было, пока дети туда отправляются, это было бы хорошо. И для того, чтобы нам не просто теоретически понимать эту тему, Pour ne pas seulement comprendre de façon théorique ce thème, я поискал в течение недели j'ai cherché tout le long de la semaine passée какой-то короткий фильм, un petit film который рассказывает то, о чем мы будем говорить. qui va expliquer de quoi nous allons partager aujourd'hui. То, что я проповедую, это основано на книгу пророка Иеремии, 18 главу. Ce que j'apporte comme prédication est basé sur le livre, le prophète Jérémie, 18 глава. le chapitre 18. Когда Бог сказал Иеремии, чтобы он отправился и посмотрел к гончару, к тому, кто делает изделия. Et quand le Seigneur lui a dit, qui s'est adressé à lui, lui a dit de se mettre debout et d'aller vers la personne qui travaille avec l'argile, le potier. И Бог сказал, иди к горшечнику. Et le Seigneur lui a dit, va chez le potier. Поэтому сегодня, прежде чем я начну вторую часть, Voilà pourquoi aujourd'hui, avant de commencer la deuxième partie de ce thème, мы с вами посмотрим такой короткий фильм nous allons voir un petit film avec vous об этом искусстве. qui va nous expliquer comment se passe. И тогда, когда мы будем уже слушать слово, Et quand nous allons écouter maintenant la parole, нам будет немножко легче понимать и воспринимать определенные вещи, которые происходят. il sera beaucoup plus facile de comprendre certaines choses que je vais partager. Аминь. Amen. Хотел спросить, вы когда-нибудь пользовались пластилином? Это такая тягучая масса для лепки. Так вот, удивительно, оказывается, она была создана лишь в 19 веке и использовалась как аналог глины. Спросите, в чем разница? Так вот, глина требует определенного воспитания, и она имеет особенность застывать, а пластилин нет. Но, как я уже сказал, пластилин создан был лишь к концу 19 века. Глина же появилась еще до существования человека, но уже им использовалась в качестве, например, дощечек для письма, для строительства, либо для создания керамики. А подтверждение этому различные археологические раскопки. Так, например, в Свердловском областном краеведческом музее есть экспонаты, которые относятся к 3-му тысячелетию до нашей эры. Но радует другое – керамику можно увидеть не только в музеях, а в определенных местах – гончарных мастерских. Тема сегодняшней нашей программы – гончарное дело. А рассказать, как работать с глиной и как ее воспитать, нам поможет гончар из Таволок Сергей Масликов. Чем мы занимаемся в этой маленькой мастерской? Мы здесь занимаемся оккультуриванием красножженной глины. Глину мы свою берем на берегу реки Неева. Первые гончары сюда пришли более 200 лет назад. Им так понравилась наша таволжская глина, что организовалось в нашем селе 60 мастерских.
Мастера решили объединиться и сделали артель, но из артели перевели завод художественной керамики. В начале 90-х завод приостановил свою деятельность и снова стали появляться такие маленькие мастерские. Вот именно в такой мастерской всегда работала одна семья, и вот семья раньше за год тратила 2-3 тонны глины. Наша семья тратит 11-12 тонн, потому что производство это уже более новое и помогает нам электричество. Всю глину мы храним на улице, но небольшую часть глины приношу и складываю в этот железный ларь. Вот наша глина. Она у нас непослушная, рассыпчатая, ее надо воспитать, как малого дитя. Раньше глину воспитывали таким способом. Раскладывали на полу и голыми пяточками женщины и дети ходили по этой глине. Было 3 причины, почему ходили голыми пятками. Первая причина, надо было почувствовать камни, золото и выкинуть, очистить нашу глину, все инородные вещества. Вторая причина, размять нашу глину, чтобы она была эластично-пластичная. Ну и третья причина, не было машин, из-за этого приходилось ходить голыми пятками. Теперь есть машина, называется вальцовая глиномялка. Принцип работы: вращается 2 вальца, между ними маленький зазор. Через этот зазор проходит глина и меняет свою структуру. Глина наша воспитана, но не совсем. Она еще должна полежать вот здесь под мокрым брезентом. В Китае глина раньше лежала по 100 лет. Мои предки китайцами не были, на 100 лет глину и заложили. Лежит моя глина 1 неделю. Для чего лежит глина? Некоторые глиняные крупинки просто не промялись, и они должны разопреть. Эта глина обогащена воздухом. И воздух надо было удалить. Удаляли воздух добрейшей души люди. Как правило, это были мужчины. Мужики работали простой работой. Жены и дети смотрели на своих мужиков и никогда им не перечили. Из-за этого не ходили голыми пятками по глине. Работали мужики вот такой простой работой. С каждым ударом воздух выходит. И, естественно, глина смягчается и становится более плотная. Где-то, если маленько сухие комочки попались, они идут как вперемешку. И становится более плотная, и воздух не мешает работе на гончарном кругу. Но подхлопчики ушли в далекое прошлое, в замену им пришла еще одна машина, называется шнековая глиномялка. Вот наша машина. Это как большая мясорубка. Хотелось бы отметить, что термин «гончарное дело» однозначно появился уже после появления гончарного круга, а это 3-е тысячелетие до нашей эры, то есть эпоха позднего энеолита или ранний бронзовый век. До этого речь шла о керамике, то есть, грубо говоря, о глине, прошедшей обжиг. Что интересно, ученые считают, что появление керамики связано с началом ведения человеком оседлого образа жизни. Найденные находки говорят о том, что первые керамические изделия относятся к эпохе Верхнего Палеолита, то есть это 28-21 тысячелетие до нашей эры. Но возвращаясь к гончарному кругу, нужно сказать, что его основная конструкция практически не изменилась с древнейших времен. Изменения затронули в основном тип привода. Так он разделяется на ручной, ножной и электроприводной. Так вот, ручной требует особого умения, одновременного вращения круга и работы с глиной. Поэтому большую популярность все же имели ножные гончарные круги. А как за ним работали, как работает гончарный круг с электроприводом, расскажет участник нашей программы. Оказывается, глина настолько хорошо сцепляется с сухими поверхностями, что мой вопрос, а что приготовленная глина никак не крепится к гончарному кругу, с легкостью был практически разрешен. Оторвать ее голыми руками очень непросто. Центруется комочек глины. Многие там пытаются там что-то там
давить на глину, там что-то там пытаются такое сделать. Не надо. Надо просто руки на одном месте держать, и все. И больше ничего не надо делать. Потому что она же крутится, как-то токарь. Он же не давит, он прикоснулся, снял стружку. А у нас мягкий материал. Формируем дно нашего будущего изделия. Посередине делаем отверстие. По глубине отверстия определяем толщину нашего дна. Также не видно его, но толщину мы определили. Сейчас самое простое начнется. Сложные этапы у нас прошли. Глина наша очень послушная, она как бы можно ее заузить, можно расширить, там от вас спрятаться, видите. Помощница, кожа. Раньше применялась кожа лося, и называется она по старинке лосинка, чтобы вытягивать изделие. Если не будет скольжения, начнется сцепление, и просто комок окажется гончарное изделие на руке. Форму придаем. Латочка должна быть и вроде устойчивая, дно широкое, и в то же время должна быть кверху пошире. Ну и с помощью клепика деревянного. Раньше клепик применялся для того, чтобы заклепывали, потому что изделия вот таким образом делали, клепали. И он называется клепик деревянный, березовый. Береза очень прочная, и при влаге она не меняет своих свойств практически. Легкая в то же время. Можно, конечно, другие материалы применять, дерево, но береза лучше. Ну и чтобы на складе было проще определить, сколько литров в горшок, делали раньше полоски. Одна полоска 5 литров, две полоски 10 литров. Это у нас на 10 литров. Чем больше полосок, значит каждая полоска 5 литров. Вот наш горшочек, он очень слабенький, дрожит он. Вот он колышется практически. Пожалуйста. Ну даже вот можно пальцем, видите, вот он форму практически не роняет. Но это все можно выправить сейчас, пока на гончарном кругу стоит. Дорогие друзья, Сергей оказал любезность и позволил мне сесть за гончарный круг и почувствовать себя настоящим глиняным творцом. Попробуем, что у меня из этого получится. Для начала мы начинаем отцентровывать, да? Скажу честно, до начала программы я представлял это занятие немного другим, более простым. Когда ты наблюдатель, кажется, изделие растет, как на дрожжах. Можно управлять, уменьшать, разгибать, загибать. Ловкость рук, как говорится, и никакого мошенничества. Так оно по сути и есть, но это дело не одного дня обучения. Как сказал Сергей, сам он сначала лишь помогал брату в мастерской, учился около 2 лет. И только после этого он смог делать более-менее серьезные вещи. И уже сам. Креативное изделие. Но, увы, как говорится, первый блин комом. Ком блином. Да, получился такой глинистый ком. Скажите, а если вот получилось что-то такое, то теперь снова нужно вот проходить те же самые... Да, все процессы, всю процедуру, которую мы проходили от начала до конца. Эту глину надо пропускать через глиномялку, и она снова будет такая же плотная, хорошая, и можно с нее снова. А если ее сейчас сложить? Не получится. Глина будет неравномерна. Между вашими слоями есть кусочки влаги, и она уже неравномерная. Когда вы центровали, вы еще не доцентровали, уже начали изготавливать изделия. А когда вы не доцентрованы, у вас изделие получается кривое, и при большой скорости у вас оно расширилось. Ну, вы просто, когда при большой скорости вы сдалили стенки, а от этой центробежной силы у вас горшок становился больше, но не выше. А его надо было немножко приподнимать.
хорошо, давайте попробуем еще раз. Давайте. Так и в моей второй попытке создания крынки под молоко обойтись без помощи мастера не удалось. Да и в общем-то получилась не крынка, а глиняный горшок, пожалуй, под цветы. После этого изделия в мастерской высыхают на таких полках, которые передвигаются с места на место в зависимости от степени просушки. Далее проходит процедура обжига и покрытия глазурью, и уже потом, если нужно, росписи. Так в мастерской нашего участника уже скопилась достаточно большая коллекция глиняных изделий на любой вкус. А закончить нашу программу хотелось бы словами Сергея. Так вот он сказал, было бы желание, найдется 1000 способов его реализации. Но он также отметил, что все-таки гончарное дело для него – это образ его жизни, а не просто увлечение. Поэтому он предупредил, должно быть большое желание, а не просто хотение. От себя могу добавить, что такое дело требует силы и умения обращаться с глиной. Иначе, как бы ни странно это звучало, глина может начать управлять тобой. Ok, slava Bogu. Gloire à Dieu. No, мы все посмотрели. Nous avons tous suivi ce petit film. Это для того, чтобы мы могли иметь какое-то представление, когда мы читаем то, что здесь написано у пророка Иеремии. C'est pour comprendre ce que nous lisons, ce qui est écrit dans le livre du prophète Jérémie. Amen. Amen. Итак, Иеремия 18 главу. Et nous lisons le livre du prophète Jérémie, le chapitre 18, Слово, которое было к Иеремии от Господа. la parole que le Seigneur avait donnée à Jérémie. Встань и сойди в дом горшечника, и там я возвещу тебя слова мои. La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel. Lève-toi et descends dans la maison du potier. Là, je ferai entendre mes paroles. И сошел я в дом горшечника, и вот он работал свою работу на кружале. Et je descendis dans la maison du potier, et voici, il travaillait sur un tour. И сосуд, который горшечник делал из глины, развалился в руке его. И он снова сделал из него другой сосуд, какой горшечнику вздумалось сделать. Le vase qu'il faisait ne réussit pas, comme il arrive à l'argile dans la main du potier. Il en fit un autre vase, tel qu'il trouva bon de le faire. И было слово Господне ко мне. Не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику этому, говорит Господь. Вот, что глина в руке горшечника, то вы в моей руке, дом Израилев. Et la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël? Dit l'Éternel. Voici comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Израиль. Иногда я скажу о каком-либо народе и царстве, что искореню, сокрушу и погублю его. Но если народ этот, на который я этот изрек, обратится от своих злых дел, я отлагаю то зло, которое помыслил сделать ему. Soudain, je parle sur une nation, sur un royaume, d'arracher, d'abattre et de détruire. Mais si cette nation sur laquelle j'ai parlé revient de sa méchanceté, je me repens du mal que j'avais pensé lui faire. А иногда скажу о каком-либо народе и царстве, что устрою и утвержу его. Но если он будет делать злое пред очами моими и не слушаться голоса моего, я изменю то добро, которым хотел облагодетельствовать его. Et soudain, je parle sur une nation, sur un royaume, de bâtir et de planter. Mais si cette nation fait ce qui est mal à mes yeux et n'écoute pas ma voix, je me repens du bien que j'avais eu l'intention de lui faire. Amen. Amen. Итак, это пророк Иеремия, C'est le prophète 18 Jérémie, глава, с 1 по 10 стиху. Мы le прочитали. chapitre 18, du premier verset au 10e verset. Первый день, первую часть
который был последний раз, я говорил именно, обращал больше внимания наше на то, что Бог говорил, что Он назначил место встречи пророку именно в дом Гончара. La première partie de ce thème, la partie là où on a fait attention, c'est le Seigneur qui a désigné à Jérémie où est-ce qu'il devait se rencontrer avec lui. C'était dans la maison du potier. Потому что написано второй стих, встань и сойди в дом горшечника, и там я возвещу тебе слова мои. Там я возвещу тебе Et il слова est мои. écrit au chapitre 18, le verset 2, lève-toi et descends dans la maison du potier. Là, je te ferai entendre mes paroles. То есть я здесь обращаю внимание именно на слово «там». То есть Бог мог говорить с ним на всяком месте, это был пророк Божий. Но Бог указал ему какое-то другое место. И именно на том месте Бог хотел ему нечто другое научить, чему-то другому научить. Et ici, j'avais souligné l'emplacement qui est là, parce que le Seigneur peut parler avec son prophète à n'importe quel moment, mais ici, le Seigneur a complètement montré où est-ce qu'il devait se trouver pour que le Seigneur puisse lui parler. И другими словами, знаете, в нашей жизни иногда Бог желает нам что-то сказать. Et il arrive dans nos vies que parfois le Seigneur veut nous parler. Но мы думаем, что Бог с нами говорит только так. Et nous pensons que le Seigneur ne parle avec nous que de cette façon. Мы уже привыкли к какому-то стилю или же какое-то место или каким-то способом, как Бог обычно с нами разговаривает. Et nous sommes déjà habitués à un style, à une manière, à un endroit particulier là où le Seigneur parle avec nous. И мы думаем, что всегда будет так. Et nous pensons qu'il fera cela de la même façon. Знаете, иногда Бог может говорить с собой в незначительных вещах. Vous savez, le Seigneur peut te parler dans des choses qui sont insignifiantes. Но иногда в таких больших вещах. Parfois, il peut te parler dans des grandes choses. Он может говорить тебе, с тобой через ветер. Il peut parler avec toi au travers du vent. Он может с тобой говорить через огонь. Il peut parler au travers du feu. Если бы Моисей думал, что Бог с ним всегда будет говорить через огонь, Et si Moïse pensait que le Seigneur ne pouvait parler avec lui qu'au travers du feu, через куст, au travers du feu qu'il y avait, он бы многие вещи пропустил бы. il aurait perdu beaucoup de choses. То есть Бог, Он Бог. Le Seigneur est Dieu. Аминь. Amen. И Он не зависит от нас. Et il ne dépend pas de nous. Смотрите внимательно. Он уже разговаривал с пророком Еремией. Regardez, il parlait déjà avec le prophète Jérémie. И во время разговора он говорит, иди туда, и я там тебе что скажу. Et pendant qu'il parlait avec le prophète, il a dit, va là-bas, là-bas je te dirai quelque chose. Но здесь, Боже, ты же со мной уже Et разговариваешь. ici, Seigneur, tu parles déjà avec moi. Ты можешь мне уже говорить. Tu peux me parler maintenant. Бог иногда желает тебе привести на другое место, где Он тебе что скажет. Le Seigneur veut parfois t'amener à un autre endroit là où il veut te dire quelque chose. Бог может тебе, иногда хочет тебя вывести в пустыне, чтобы там тебе что сказать. Peut-être le Seigneur veut te faire sortir pour t'amener dans le désert parce que là-bas il veut te dire quelque chose. Но Бог желает тебе что сказать. Mais le Seigneur veut te dire quelque chose. Поэтому не всякая пустыня является от дьявола. Voilà pourquoi tout désert n'est pas toujours du diable. Есть пустыни от Бога, где Он желает иметь встречу с тобой. Il y a un désert qui vient aussi de la part du Seigneur là où il veut avoir une rencontre avec toi. Аминь. Amen. Бог может повести. Кто повел израильтяне в пустыне? Le Seigneur peut t'amener également. Qui a amené le peuple d'Israël dans le désert? Это Бог. C'est Dieu. Аминь. Amen. Он повел их дорогой пустыни, Il les написано. a amenés par le chemin qui allait vers le désert. Поэтому важно не только пустыня. И ты чувствуешь, Боже, для чего? Чему ты хочешь меня научить? Вот, какой урок я должен извлечь из того, что я прохожу сейчас? Ce qui est important, ce n'est pas juste le désert, c'est de poser la question, qu'est-ce que je dois apprendre comme leçon de ce qui se passe avec moi? Что я могу подчеркнуть для себя? Qu'est-ce que je peux souligner pour Что moi-même? Бог желает мне говорить? Qu'est-ce que le Seigneur veut m'enseigner au travers Он de хочет cela? меня научить чему-то. Qu'est-ce qu'il veut m'apprendre? Il veut m'apprendre Чему? quelque chose. Qu'est-ce qu'il veut m'apprendre? Аминь. Amen. И Бог сказал Еремии, Еремии, спустись. Et le Seigneur a dit à Jérémie, descends. И Еремей послушался. Et Jérémie a écouté le Seigneur. И он пришел на то место, которое Бог ему указал. Il est venu à cet endroit-là où le Seigneur lui a indiqué. Он не выбрал другое место. Il n'a pas choisi un autre endroit. Он мог сказать Бог, ну, зачем мне в конце города, как там есть, у меня там три дома рядом, там какой-то еще гончар там есть. Может, к нему пойду? Il pouvait dire au Seigneur, pourquoi je dois aller au fin fond du village? À côté de moi, après 3 maisons, il y a un potier là-bas. Бог сказал именно, сойди туда. Потому что обычно производство, такие производства, они были в конце города. Et le Seigneur a dit, va là-bas, parce que souvent, ces gens de travail, le potier travaillait toujours à la fin du village.
И Еремия пришел. Et Jérémie est arrivé. Самое интересное, Бог не говорит, приходи, и вот, он пришел, и он не знает, как дальше будет. Et ce qui est important ici, il est arrivé, mais il ne savait pas comment ça allait se passer. Еремия человек Божий. Et Jérémie, c'est l'homme de Dieu. Ему было бы легче, чтобы ему Бог сказал, иди в храме. Il était beaucoup plus facile pour lui si le Seigneur lui avait dit d'aller au temple. Если в храме было бы легче ему, он бы в храме пришел, бы, ему легче сразу, но тут, это не в храме. Et si c'était au temple, ça devait être beaucoup plus facile pour lui. Mais là, nous n'étions pas au temple. И он приходит на то место. Il est venu à cet endroit. Поэтому и именно сам он нам здесь расскажет, что там дальше. Et voilà, lui-même, il va nous expliquer qu'est-ce qui s'est passé par la suite. Третий стих. On lit le 3e verset. И сошел я в дом горшечника. И вот он работал свою работу на кружале. Je descendis dans la maison du potier, et voici, il travaillait sur un tour. Во-первых, мы с вами посмотрели фильм, Premièrement, nous avons regardé avec vous le и мы film. заметили, что то место, где было это производство, это не было самое красивое место или самое чистое место. Et nous avons remarqué que l'endroit là où il y avait la production, ce n'était pas un endroit qui était propre. Грязь. Il y avait Всё de la там, saleté, там. il y avait des choses à gauche, à droite. Надо понимать, что в наши дни еще есть как-то юник, еще и электричество, то есть, как так скажем, они уже учитывают некоторые моменты развития, но в то время, еще назад, то есть как еще сложнее было им все это делать. Et on peut comprendre quand on a vu le film, il a parlé des appareils électriques qu'ils utilisent déjà par rapport à la modernisation. Mais si on se réfère à l'ancien temps, c'était beaucoup plus difficile ce travail. В книге Иова написано, Бог говорит однажды, и если того не заметит, в другой раз. Et dans le livre de Job, le Seigneur dit, il parle une fois, si tu n'as pas fait attention, il va plus parler. Но мне нравится французский перевод. Et j'aime la traduction française. Там написано так, что это Иов 33:14 написано такие слова, что Бог говорит одним путем, иногда другим путем. Et il est écrit que le Seigneur parle parfois d'une façon et parfois il parle de l'autre façon. Амен. Amen. То есть одним путем Бог говорит таким иногда, и он может говорить другим путем. Parfois il parle de cette manière et parfois il parle de l'autre manière. И Бог берет Et le Seigneur prend то, что натурально, то, что естественно, и Он желает преподать урок, Он желает научить пророку чему-то. et le Seigneur prend quelque chose qui est naturel, il veut apprendre, il veut enseigner au prophète quelque chose. Бог сказал, иди в дом горшечника, и Seigneur- там я тебе скажу слова мои. Le Seigneur lui a dit, va dans la maison du potier et là-bas je vais te révéler mes paroles. Но там не написано, что там и наблюдай, как все происходит. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть иди, и любой человек, он мог бы прийти, и ну, там кто-то работает, но работай себе. Вот. Ну, Господь, я жду. Le Seigneur ne lui a pas dit, va là-bas et observe ce qui se passe. N'importe quelle personne pouvait venir, regarder seulement ce qui se passe quand le potier travaille et attendre. Что мы здесь замечаем? Что пророк, он пришел, у него есть наблюдательность. Et nous avons remarqué ici, quand le prophète est venu, il a l'observation. Он увидит, как процессы, И regarde- как все происходит вокруг. Et il regarde comment se passe le travail. Потому что там потом, как 4, 5, написано там, что он работал, когда что-то не получалось, он брал, он менял и так далее. То есть он смог наблюдать, как все происходит. Et le prophète regardait comment se passe, parce que quand nous lisons le verset 5, 4, il est mentionné que quand ça ne marchait pas, le potier refaisait encore le vase avec de l'argile. Амен. Amen. Это первый наблюдательность. Второй. Un, c'est l'observation. Deux, И он также заметил, что горшечник или же гончар il a également remarqué que le potier, был хозяином ситуации. il était le propriétaire de la situation. Он был хозяин, то есть он доминировал ситуацию. C'est-à-dire qu'il dominait la situation. Нигде он не заметил, чтобы глина что подсказывала горшечнику. Il n'a pas remarqué nulle part que l'argile essaie un peu de donner une information au potier. Он не заметил какой-то раз, то есть он заметил, что в основном инициатива брал на себе горшечник, И и он делал. Il a remarqué que c'est le potier qui prenait l'initiative, c'est lui qui travaillait sur l'argile. И когда что-то не получалось, Et quand ça ne fonctionnait, ça ne marchait pas, он менял, и он из того же теста что делал, опять
сделать другой. Et quand ça ne marchait pas, il changeait et de la même masse, il refaisait encore quelque chose d'autre. Это то, что он смог наблюдать. Et c'est ce que lui, il a pu observer. Аминь. Amen. И после этих наблюдений Бог приходит к нему. Après ces observations, le Seigneur vient auprès de lui. Как бы теперь давая ему истолкование того, что он увидел. C'est comme s'il commençait à lui donner l'explication de ce que lui, il a observé. Во-первых, Premièrement, горшечник постоянно работает. le potier travaille tout le temps. Второй, Deuxièmement, он не зависим от глины. le potier ne dépend pas de l'argile. И он делает сосуд, который ему хочется делать. Et il fabrique le vase que lui, il veut fabriquer. Аминь. Amen. И потом Бог проводит как бы параллель. Он говорит, что этот горшечник, которого ты увидел, это фактически это Бог. Et là, le Seigneur amène un parallèle pour dire que le potier que tu as vu, c'est pratiquement Dieu. 6 стих написано: «Не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику?» Говорит Господь: «Вот, что глина в руке горшечника, то вы в моей руке, дом Израилев». Comme le dit dans la Bible de Jérémie 18, le chapitre 18, verset 6, ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel. Voici, comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Аминь. Amen. Как глина в руках горшечника, как и вы в моей руке. И мы можем в наши дни это обобщать, потому что мы понимаем, что Бог тогда говорил в Ветхом Завете, это был Израиль физически, но мы с вами являемся теперь детьми Божьими через Авраама. Et nous savions qu'en ce temps-là, le Seigneur parlait au peuple d'Israël comme étaient les enfants d'Abraham. Maintenant, aujourd'hui, nous sommes comme les enfants d'Abraham. Nous pouvons prendre cela pour nous. Поэтому то обращение, которое Бог говорил Израилю, также и к нам сегодня переносится. Мы также принимаем это обращение к нам. То есть, другими словами, Бог говорит: «Я ваш Бог, и вы глина». Et ce que le Seigneur disait aux enfants d'Israël, aujourd'hui nous pouvons prendre ça pour nous. C'est comme si le Seigneur dit, moi je suis le potier et vous, vous êtes l'argile. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Бог желал, чтобы пророк понял одну вещь. Первое, Le Seigneur voulait que le prophète comprenne une chose. Premièrement, что подобно как горшечник постоянно в работе, точно так же Бог постоянно трудится. comme le potier travaille de façon permanente sur l'argile, de la même manière le Seigneur travaille de façon permanente avec son peuple. И второе, Et deuxièmement, чтобы мы могли que nous puissions не то, что понимать, que c'est comme si que nous ne comprenions pas, потому что понимать мы не поймем, но чтобы мы могли согласиться с тем, что Бог, Он суверенный. et que nous ne pouvons pas le comprendre, mais que nous pouvions accepter que Dieu est souverain. Почему Он говорит: если какой-то народ, я говорил добрый о нем, я хочу сделать добро, но если этот народ, он делает плохой, я могу отменить свое решение. Et voilà pourquoi il dit, s'il y a un peuple qui fait du mal, moi aussi je peux changer ma décision. То есть я могу решить независимо от вас, я решаю сам. Ça veut dire que moi, je peux prendre la décision sans vous, ça ne dépend pas de vous. Moi-même, je peux prendre la décision. Другими словами, Бог суверенный. D'autres mots, Dieu est souverain. Точно как горшечник, он принял решение, сам он решал, точно так же, как и Бог, он суверен в своих решениях. Comme le potier prenait la décision lui-même, qu'est-ce qu'il fallait faire avec l'argile, de la même façon que le Seigneur est souverain, il prend ses décisions seul. Поэтому это две вещи самые важные. Voilà pourquoi ce sont les deux choses les plus importantes. Во-первых, Бог трудится. Premièrement, le Seigneur travaille continuellement. И второе, именно Бог, Он суверенный. Deuxièmement, le Seigneur est souverain. Амен. Amen. Итак, Et voilà. суверенность Бога. La souveraineté de Dieu, Бог не имеет начала, le Seigneur n'a pas un début, но мы имеем начало. nous, nous avons un début. Амин. Amen. Он горшечник, Il est le potier, мы глина. nous sommes l'argile. Скажет ли глина горшечнику, почему ты меня сотворил? Est-ce que l'argile pourrait dire au potier, pourquoi tu m'as produit? Нет. Non.
И когда у горшечника, как мы читали, что-то не получается, Et comme nous avons lu, quand le potier est en train de fabriquer et que ça ne fonctionnait pas, можем ли мы говорить о том, что у Бога тоже что-то не получается? pouvons-nous dire que parfois le Seigneur a des choses qui ne marchent pas chez lui? Нет. Non. Потому что, когда, даже мы читали, смотрели фильм внимательно, бывает, что какие-то поры остались, какие-то воздушные поры остались в глине. И из-за этого, то есть вопрос может быть не в горшечнике, но в глине. Et comme nous avons vu dans le film, souvent il arrive qu'on n'arrive pas à fabriquer un vase parce qu'il y a un peu d'air qui est dans l'argile. Souvent le problème, ce n'est pas le potier. Le problème se trouve de ce qui est dans l'argile. Même pas souvent. Всегда вопрос не в горшечнике. Toujours, le problème, ce n'est pas le potier. C'est toujours au sein de l'argile. Потому что там, возможно, там какие-то примеси прошли. Peut-être il y a une saleté qui est à l'intérieur. Возможно, там какие-то поры, воздушные, которые остались. Peut-être il y a un peu d'air qui est resté coincé dans l'argile. Из-за этого сосуд может не получиться, как горшечник хотел. Et de cela, la production de ce vase ne peut pas être réalisée comme voulait le potier. Но послушайте, горшечник, он не выбрасывает. Mais écoutez, le potier ne jette jamais cette production. Он не выбрасывает эту глину, нет. Он берет эту глину. Il reprend cette argile И снова. et il refait. И если мы заметили, когда журналист, он говорил, он спрашивал у этого мастера, ну, теперь у меня там получилось, ну, не очень. Вот, что теперь выкинуть? Он говорит, нет, просто мы заберем, опять нужно будет пройти весь процесс. Et là, nous avons vu dans le film, le journaliste posait la question au potier, comme je n'ai pas pu faire un bon vase, qu'est-ce qu'on fait? Est-ce que je dois jeter? Le potier lui a dit non, on ne jette pas, on doit prendre l'argile, on doit le retravailler en recommençant la procédure. Amen. Amen. Поэтому мы должны понимать одно, что точно так же, как горшечник, он в процессе работы, точно так же, как и наш Бог, он работает и по ныне. Et comme nous devons également le comprendre, comme le potier travaille avec l'argile, de la même façon, notre Seigneur travaille également. Возможно, то, что ты проходишь, то, что я прохожу, Peut-être ce que tu passes ou ce que moi je passe, ты думаешь, это конец. tu penses que c'est la fin. Нет, это не Non, конец. c'est pas la fin. Ты просто в руках у горшечника. Tu es juste entre les mains du potier. И горшечник отличается от архитектора. Et le potier est différent de l'architecte. Архитектор, он моделирует. L'architecte, il fait la modélisation. Есть какая-то модель, которая делается. Il y a un modèle que lui il fait. Пусть сейчас у нас в наши дни компьютеры и так далее, и так далее. De notre temps, c'est vraiment l'ordinateur. les У programmes. горшечника все здесь. Le potier, il avait tout dans la tête. Все у него вот внутри. Tout était à l'intérieur Он de lui. просто трудится. Il travaillait seulement avec les mains. Даже журналист не знает, что будет дальше, что выйдет из этого. Même le journaliste ne savait pas quelle serait la production. Qu'est-ce qui va Будет ли sortir? это такой? Est-ce qu'il va sortir un vase pareil? Будет ли это такой он сделает? Est-ce qu'il va faire un vase pareil? Будет ли это такой? Ou bien il va avoir un petit vase comme? Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi je parle? Это у него все здесь. Tout cela se trouve dans la tête du potier. Нету модели. Il n'y a pas un modèle. И каждое изделие отличается именно прикосновением. Et chaque production qu'il fait, chaque vase dépend de la manière dont il a le contact avec l'argile. Они не одинаковые. Ils ne sont pas égaux. Хотя тот же самый мастер. Bien que c'est le même maître. Та же самая глина взята. C'est la Возможно, même в одном резерве там взята. Peut-être ils ont plus dans la même réserve. Нет разницы. Il n'y a pas la Но différence. то, как было прикосновение, Mais la manière dont il touchait cette argile, все равно там какие-то отличия будут. il y a une différence. Поэтому не стоит расстраиваться, почему я не как тот, почему у меня не как у того. Ça ne sert pas d'être déçu parce que je ne suis pas comme l'autre ou bien Что comme ты l'autre. изделие у него, что я изделие, что он изделие. Et comme toi tu es le produit de lui et de Dieu, du Seigneur, comme lui également il est le produit de Dieu. Горшечник знает, Le potier connaît. он знает, Le potier connaît. что лучше. Qu'est-ce qui est mieux? И как лучше работать с И тобой, comment как travailler. лучше работать со мною. Travailler avec toi et comment mieux travailler avec moi. Амин. Amen. Амин. Amen. Мы с вами подобно, Et nous sommes semblables как эту глину, à cette argile которую нужно именно обработать. qu'on a besoin de travailler.
И в фильме мы смотрели. Et nous avons regardé dans le film. Этот мастер, он, я, конечно, смотрел очень много их. За это время я их столько раз смотрел. Чтобы выбрать более-менее, которые сможет какие-то вещи, ну, которые он подчеркивает. Et vous savez, j'ai regardé beaucoup de films pour essayer un peu de comprendre. Je voulais un film qui soulignait beaucoup de choses. И здесь он, прежде всего, есть обработка глины. Et dans ce film, nous avons vu qu'il y a eu la préparation qui se faisait sur l'argile. То есть готовят эту глину. On prépare cette argile. Между прочим, Entre-temps, первую глину, которую Бог сотворил, la première argile que le Seigneur a créée, там были поры. là-bas, il y avait des... Первую вазу, которую был сотворен Адам, Le premier vase qui a été créé, qui est Adam, из глины, il a été créé de l'argile. он вышел не таким. Il n'est pas sorti comme cela. Но потом Бог послал второго Адама, Et который par la совершен. suite, le Seigneur a envoyé le deuxième Adam pour venir mettre ça comme il se doit. Амин. Amen. Амин. Amen. Итак, Et voilà. берется глина. On prend l'argile И там написано, что топтали эту глину. et on a dit, on foulait sur cette argile. И там даже есть фотографии, там нашел, если есть фотографии, можете показать. Il y a même une Там есть photo. фотография, там специально. То есть на эту глину, знаете, ходили босиком, как он говорит, что это женщины, там дети, мужчины. То есть просто ходили для того, чтобы чувствовать эти примеси, которые там есть явные. Et on a dit que pour traverser cette argile, il y avait les femmes, les enfants qui marchaient sur cette argile pour sentir l'impureté qui était à l'intérieur pour faire sortir ces saletés. И они это убирали. Поймите одно, И поймите одно, ils что enlevaient мы с тобой и есть эта глина. Et comprenez que nous, toi et moi, nous sommes cette argile. У Бога есть определенная цель по отношению к твоей жизни, к моей жизни. Le Seigneur a un objectif par rapport à ta vie et par rapport à ma vie. И вот, он берет эту глину, Il prend cette argile, и нужно ее протоптать il хорошо. a commencé, il fallait d'abord fouler là-dessus. После этого, Après cela, как называется, он, вбивал его. il commençait à taper sur l'argile. Мы видели, Vous этот avez процесс regardé? тоже. Это все процесс. Et tout cela, c'est la pétrie, c'est le process. Когда ломают, это ломки эти, которые происходят. Et quand on casse, on casse, Le brisement. c'est le brisement. Когда именно ломали эти вещи, все. Quand on brise ces choses qui étaient dans l'argile. Но нигде Nulle part, мы не услышали звук глины, nous его n'avons голос глины. écouté la voix de l'argile où l'argile se Мы plaint. и так уже протоптали. Tu m'as tellement foulé déjà. Но уже, протоптали сколько можно. Теперь еще надо еще вбивать, просто бить, Tu m'as tellement Зачем? foulé. Maintenant, là, tu vas encore briser. Pourquoi encore briser? Знаете, мы с вами Vous savez, vous et moi, и есть глина. nous sommes cette argile. Но только в отличие от той глины, La différence avec cette argile qui est là, у той глины нет души. l'autre argile n'a pas Дам. d'âme. Мы образно скажем, потому что мастер, скажет, еще есть, он чувствует. Mais on dit seulement entre parenthèses parce que le maître dit qu'il touche, quand il touche l'argile, il Это sent как quelque контакт chose. есть. C'est Но comme s'il y a un я contact. имею в виду, что нет души, нет воли, чтобы что-то сказать. Je veux dire que dans cette argile, il n'y a pas l'âme, il n'y a pas la volonté pour dire В quoi que ce отличие от soit. нас, мы тоже глина вроде как. La différence avec nous, nous sommes également l'argile, Но только у нас seulement nous, есть право выбора. nous avons la possibilité de faire notre choix. И у нас есть своя воля. Et nous avons notre volonté. Вот здесь и отличие между той глиной, которую Еремей смотрел, Et voilà la différence avec l'argile que regardait Jérémie и нами с вами. et vous et moi comme argile. Бог только берется за что-то. Le Seigneur touche seulement. Как можно? On crie, on dit, ah mais comment encore, tu vas encore toucher? Ответ простой. La réponse est simple. Если ты и я, Si toi et moi, мы не захотим, чтобы Бог, мы шли проходить через этот процесс, когда топчат, да, или как там это,
или когда там ломки эти ломают, все эти вбивают, так или иначе, мы вернемся по тому же кругу. Toi et moi, même si nous ne voulons pas passer par le processus de la préparation de l'argile, comme on a vu ici foulé, comme on en a vu le brisement, nous allons tôt ou tard repartir à ce processus qui est la préparation, la pétrage de l'argile. Amen. Потому что делается? Готовят глину. Parce que qu'est-ce qui se fait? On prépare l'argile. Потом есть центровка глина на кружале. Après, on met sur un tour. И, конечно, скорость, если вы заметили, скорость зависит не от глины, скорость задает мастер. Bon, si vous avez remarqué, la vitesse, ce n'est pas l'argile qui donne, mais c'est plutôt le potier qui donne la vitesse. И постоянно у этого горшечника всегда вода рядом. Вода везде у него присутствует. Et à côté du potier, quand il travaille, il y a toujours l'eau à côté. Il y a l'eau partout. У него вода везде участвует. Il a l'eau partout parce que l'eau participe à la production. И он водой обливает и разрабатывает. Il met de l'eau, il travaille là-dessus. И он дает форму, которую он хочет. Il donne la forme qu'il veut. И после этого есть же потом уже отжиг и все остальное. Après cela, on met cela dans le feu. Поэтому после подготовки глины, как такой комок глины, Après la préparation de l'argile comme telle, идет центровка. il y a ce qu'on appelle la centralisation. Вот. Центровка очень важна. La centralisation est très très importante. Потому что даже мастер в этом фильме говорил, что тот журналист, у него не получилось. Почему? Потому что изначально центровка была неправильна. И когда центровка неправильна, центробежная сила неправильно распределена, и она растет как-то неправильно. Et comme l'a dit le maître dans le film que nous avons vu, que le journaliste au début, quand il a mis son argile, il n'a pas bien centralisé. Étant donné que la centralisation n'est pas bien faite, on ne peut pas mettre de bonne façon les forces qui agissent sur cette argile. И таким путем сосуд получился, как вы увидели. Et de cette façon, nous avons vu quel a été le résultat du travail du journaliste. Центровка очень важна. La centralisation est très importante. Le central. Очень важно. Il est très important. Берут глину. On prend l'argile. И на кружале есть там какая-то точка, как бы центр. Sur le tour, il y a un centre, il y a un point. Берут и, прямо силой бросают. Конечно, тут было большое, поэтому, а здесь маленький, прямо, чтобы он хорошо прилепился. Да. Et on le prend, on le met carrément au centre, on le frappe pour qu'il puisse coller au centre. Но потом мастер, он ставит в центре. Le maître met cela au centre. Если изначально именно центровка была неправильна, et si au début ça n'a pas été centralisé comme il se doit, сосуд получится. Et on va avoir un vase. Но только какой? Mais ça serait quel vase? Не то, что изначально было задумано. Pas le vase qui a été imaginé au début. Знаете, важно для тебя, для меня. Vous savez, très important pour toi et pour moi. Что это означает? Это центровка для тебя, для меня. Qu'est-ce qui veut dire être au centre, la centralisation pour toi et moi? В начале нашей церкви au début de notre église, был один журналист, который брал интервью. Il y avait un journaliste qui avait pris l'interview. И мы разговаривали, он спросил, а почему вы хотите начинать новую церковь? Et je parlais avec lui, il m'a posé la question, pourquoi vous voulez commencer une nouvelle église? Мы там поговорили, потом я сказал, знаете, или эта церковь чем будет отличаться от других церквей? Et nous avons parlé, après il a dit, mais quelle serait la différence de cette église avec d'autres églises? Я говорю, другие церкви я особо не знаю, поэтому не могу сказать, но то, что будет именно характеризовать эту церковь, это то, что христоцентричность в этой церкви. Et j'ai dit que ce qui est des autres églises, je ne connais pas, mais ce qui va faire la différence avec cette église, ça serait que ça sera centré sur Jésus-Christ. Amen. Amen. Вот в этой церкви именно вот Христос центр. Dans cette église, Jésus-Christ est le centre. Если основа у человека si la base de la personne неправильно заложена, la base n'a pas été, le fondement n'a pas été bien mis. Если основание неправильно заложено, si la base, le fondement n'est pas bien mis, ты будешь идти. Tu vas aller. Будешь идти. Tu vas aller. Оно тебя догонит. Et со временем. Avec le temps, ce qui n'a pas été bien fait va te rattraper. Оно тебя догонит. Et va te rattraper.
плохо, если догонит, когда ты уже будешь таким высоким. Ça serait une mauvaise chose si ça te rattrape quand tu deviens une grande personnalité. Но некоторые из нас, чтобы не говорить многие, Et pour dire d'autres parmi nous, pour ne pas dire beaucoup, мы не хотим этот процесс. nous ne voulons pas ce travail, ce processus. Если вы видели, что обе руки давили прямо на эту массу, Et si nous avons remarqué dans le film, les deux mains agissaient, mettaient une pression sur cette masse d'argile. и была скорость, которая задавалась именно мастером, Et il y avait une certaine vitesse que le potier, le maître, donnait à cette argile, и он держал. et il tenait. И если скорость будет слишком сильна, этот, как называется, ну, комок глины вылетит. Et s'il y a une très grande vitesse, nous allons voir que l'argile va sauter du tour. Поэтому мастер, он знает, как комбинировать скорость и давление рук. Et voilà pourquoi le maître sait comment combiner la vitesse et la pression qu'il mettait sur l'argile. Возможно, Бог желает, чтобы ты еще дольше углубиться в этих маленьких вещах. А ты, нет, мне нужно мне это учение Христово, мне эти о молитве, о начатках. Зачем мне эти начатки учения? Ну, это же Бог. Я уже хочу там, чтобы просто мертвые воскресали сразу. Peut-être que le Seigneur veut que tu puisses aller en profondeur dans les petites choses, dans la base, mais toi tu veux déjà aller ressusciter les morts. Я скажу так. Je vais dire Если une chose. ты и я, Si toi et moi, как я замечаю, comme j'ai remarqué, что мне говорят опять многие христиане в on наши va dire дни, beaucoup de chrétiens особенно в эту часть земного шара, de ce côté de la planète, у них нет основы. ils n'ont pas la base. Или они потеряли где-то эти основы. Ou bien quelque part, ils ont perdu cette base. Они уже не находятся в центре, кружали. Ils ne sont plus au centre de la tour. До тех пор, пока ты находишься в центре, кружали, у тебя есть шанс, что с тебя какой-то сосуд получится. Jusqu'à ce que tu es encore au centre du tour, il y a la chance qu'il y a quelque chose qui peut sortir de toi. Потому что ты в руках мастера. Parce que tu es entre les mains du maître. Потому что я в руках мастера. Parce que moi, je suis entre les mains du maître. Но как только я начну уходить от центра, а центр это Христос. Quand je commence seulement à sortir de ce centre, le centre, c'est Jésus-Christ. Поэтому ты и я, нам нужно укорениться в учении Христовом. Поэтому даже Павел говорит, что даже если я или ангел с неба придет и вам принесет другое Евангелие, не принимайте. Voilà pourquoi toi et moi, nous devons nous enraciner dans l'enseignement de l'évangile de Jésus-Christ. Voilà pourquoi l'apôtre Paul disait, même si moi ou les anges venons nous vous apporter une nouvelle évangile, refusez cela. Амин. Amen. Поэтому, дорогая церковь, Voilà братья и pourquoi, сестры, chère Église, chère думайте об этом. Нам нужно, на самом деле, серьезно думать именно о центровке. nous devons sérieusement penser au centre. Что ты знаешь о вере? Qu'est-ce que tu connais par rapport à la Что foi? ты знаешь о молитве? Qu'est-ce que tu connais par rapport à la Начатки prière? учения Христова. Le commencement, О крещении. Par rapport Это au baptême. то, что нужно. c'est ce qu'on en a besoin. Потому что это составляет твою базу. Parce que c'est ça qui fait la composition de ta base. Но мы хотим бежать, мы хотим все знать. Nous voulons courir, nous voulons tout connaître. Что означает там рог из 5 книги, там Даниила или Откровения. Боже мой! Qu'est-ce qui veut dire Я не против, это хорошо, но в чем-то поможет в твоем спасении. Qu'est-ce que tu vas aller lire là-bas? Je ne suis pas contre cela. Mais qu'est-ce que cela va apporter à ton salut? Поймите правильно. Или Écoute-moi, comprends correctement. как там молиться, чтобы, Comment знаете, prier? чтобы сеяние и жатва работало, чтобы то, что я посеял, Бог 100 крат давал. Брат или сестра, ну, да, слава Богу. Ну, а если, как написано Евреям 11 главу, что некоторые, они умерли в вере, так и не получившие. Comme d'autres, il est écrit, ils sont morts dans la foi, ils n'ont pas reçu. Вы понимаете, о чем я говорю? Поймите, я не говорю, что нельзя там молиться о чем-то, это Je ne хорошо. dis pas de ne pas prier à quoi que ce soit, c'est une bonne chose.
Talvez não estamos nem católicos jovens para os sair já umershimi. Il a dit qu'il y a certaines femmes qui recevaient leur mari qui Abu était mort. Shamich tem a gente glavou Pierre vai para sexto músico. Parfois nous lisons, Viera, a sustância a Dieu, a posse dina estava, titete delas. il lisait le livre de Hébreu après le chapitre Chapitre 11, 11, à partir du verset 10 ou 11, vous allez à voir. partir du 10-11. Também a pista estou, Il da est écrit. ani umerivere no takini para o Chile. Il dit qu'ils sont morts dans la foi, mais ils n'ont rien reçu. Nani umerivere. Mais sont morts dans la foi. Pachumu, Pourquoi? patamusho ani o karenyilis bogi. Parce qu'ils se sont enracinés en Dieu. Tosto bog da yot, pus eta nas que padier vai, para Ce que que le Seigneur bog sabut Dieu- sanas da, no etani asnav noi. Ce que le Seigneur donne, c'est une bonne chose, il s'occupe de nous, mais ce n'est pas ça la base. Ti dojenje o karenitsa astats netom krujale. Tu dois te renseigner, tu dois rester sur cette tour. Amen. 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 Itak, Et voilà, centrovka. le centre. Christa centrichnos. Il faut être centré par rapport au Christ. Eta cerkav slova жизни. Et cette église, la parole Наш de vie, фокус notre focus, это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. Наш фокус Notre focus, это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. Это не пастор, C'est pas le это не pasteur, человек, c'est pas la не какой-то personne, человек, это личность. c'est pas une Нет, personne, нет, c'est нет. pas une Наш personnalité. фокус, центр, Notre это Иисус focus. Христос. Мы идем в учение Христовом. Nous marchons selon l'enseignement de Jésus-Christ. Это то, что нужно. C'est ce qu'on en a besoin. Поэтому найди себя в этом учении. Voilà pourquoi tu dois te trouver dans cet enseignement. Читай много Евангелия. Tu dois beaucoup lire les évangiles Чтобы видеть, как Иисус поступал, как Он жил, что Он делал. pour que tu puisses apprendre sur ce que Jésus faisait, comment il vivait, qu'est-ce qu'il faisait. Мы должны стараться быть похожими на Него. Nous devons tout faire pour être comme Jésus, comme il faisait. Аминь. Amen. Итак, нам, как церковь, нужно позаботиться о том, чтобы мы были окружали, и мы были на правильной центровке. Et nous devons, tous vous et moi comme Église, tout faire pour être sur le tour, mais être au centre comme il se doit. Аминь. Amen. Поэтому центровка – это самое важное. Voilà pourquoi le centre, c'est ce qui est le plus important. Потому что в время центровка, когда он давит, он работает, даже если как-то будет тоже, воздушные, которые прошли, они там тоже опять уходят тоже. То есть на каждом этапе. Vous savez, quand l'argile est au centre, quand il met la pression là-dessus, même s'il y avait des bulles d'air à l'intérieur, à chaque étape, Что-то уходит il y a опять. quelque chose qui sort encore. И мастер, он Et le держит. maître, il tient. И потом, знаете, он составляет определенное отверстие. Après, il fait comme s'il fait un trou. Когда мы с вами смотрим Et quand nous regardons, vous et moi, эту центровку, nous voyons ce centre. мастер вот тут одной рукой после фотографии, но Voici la main du он maître. держит, он выдавливает. Vous savez, И il потом, met la pression. когда он начинает, он делает как отверстие. Quand il commence, il fait un trou dans l'argile. И смотрите, Et regardez. это будет, наверное, следующее собрание. Вот это Мы видим c'est- здесь, nous regardons, voilà работа ici, идет с двух сторон. le travail Первая se сторона fait de deux côtés. внешняя и вторая сторона внутренняя. Le premier côté, c'est à l'extérieur et le deuxième, c'est à l'intérieur de l'argile. Божья работа производится, или она протекает одновременно и внутри, и снаружи. Le travail de Dieu se fait et à l'extérieur et à l'intérieur. То есть есть работа Духа Святого внутри тебя, внутри христианина. Il y a le travail de l'Esprit Saint à l'intérieur de toi, à l'intérieur du chrétien. И уже давление, которое изнутри, Et la pression qui и est de l'intérieur, то есть обычно идет по большей части, именно изнутри идет все, а внешне он как бы придерживается, чтобы сохранить толщину. et d'habitude, le travail se fait de l'intérieur vers l'extérieur. L'extérieur, ce qu'il tient, c'est juste pour entretenir qu'il y a une épaisseur. И то, что делается внутри, Et ce qui se fait à l'intérieur, никто не видит, кроме мастера, который чувствует. personne ne le voit, sauf le maître qui le sent. Мы все видим внешне. Nous tous, nous voyons ce qui est de l'extérieur. Но то, что внутри, именно мастер, он просто чувствует. Et ce qui est à l'intérieur, c'est le monde, le Régulier, maître qui sent, c'est lui qui le régularise. Мы видим внешне. Nous voyons ce qui est de l'extérieur. И я говорю, что когда центровка делается, потом есть определенная скорость вращения кружали. Et je dis, quand on l'a mis au centre, il y a une certaine vitesse qu'on donne autour. Вот это скорость твоей жизни. C'est la vitesse de ta Это vie. скорость моей жизни. C'est la vitesse de ma vie. Это как определенные события происходят с тобой. C'est comme certaines situations qui arrivent dans ta vie. Пойми,
Ты на кружале. Comprends, tu es sur le tour. События в твоей жизни. Les situations qui arrivent dans ta vie, Как это происходит? comment cela se passe? Поверьте, что вот на кружале нога там не нога дьявола. Vous savez, sur le tour, ce n'est pas le pied du diable, Бог контролирует все. c'est Dieu qui contrôle tout. Потому что жизнь, Parce que la vie, дыхание la respiration, у него. c'est lui Аминь. qui a le contrôle. Бог Amen. имеет контроль над процессами. Но если мы останемся на кружале, Бог сможет все это исправить. Et Dieu a le contrôle sur le processus. Si nous restons sur le tour, le Seigneur peut tout changer. Но если мы Si nous не хотим, ne voulons pas, и так протоптали, еще били, и Qu'on a тут еще foulé. какой-то еще вот, я был какой-то масса, теперь из меня внутри еще там какое-то отверстие делают. Боже, ну мне больно, зачем? et si nous ne voulons pas ces changements, que j'étais une argile, j'étais une masse, là on a fait un trou, là on met la pression, et si on ne veut pas cela, Из нас ничего не получится. rien ne sortira de nous. Мастер не спорит с глиной. Le maître ne discute pas avec l'argile. Мастер с глиной, он с ней не спорит. Le maître ne discute pas avec l'argile. И глина не говорит, что за скорость такое, как можно? Я вылечу отсюда, наверное, скорее всего. Нет, мастер знает, какая скорость. L'argile ne se plaint pas de la vitesse pour dire ça c'est quelle vitesse, je vais partir de ce tour. Non, c'est le maître qui a le contrôle. Все, что мы проходим, Иисус прошел. Au travers de ce que nous passons, Jésus est passé au travers. Поэтому Он может искушаемым помочь тоже. Voilà pourquoi il peut aider. Он знает все, что ты проходишь, все, что я прохожу. Il sait au travers de quoi tu passes, au travers de quoi moi je passe également. Не требую скорость. On n'a pas besoin d'une vitesse. Почему? Там рядом, там скорость чуть меньше. Pourquoi à côté la vitesse elle est un peu lente? Или там скорость как-то, ну, вообще, большая скорость, ну, классно. Почему у меня скорость, вот, скорость у меня не похожа на скорость, как у этого. Почему у нас разные скорости вращения? Pourquoi nous avons des vitesses différentes quand le tour tourne? Parce que lui il est petit, moi je suis grand. Ну, просто Бог, Seulement Dieu, учитывая вес il prend en considération le poids, как его, глины, которые были изначально, il prend и le poids de понятно, ce- что скорость, скорее всего, будет не одинаковым. Bien sûr que la vitesse ne sera pas la même. А если эта глина захочет, чтобы вращали той же скоростью, что это, Si cette argile voulait qu'elle puisse être tournée à la même vitesse que l'autre argile, точно ничего и не получится. Это даже в начале, потому что скорость будет таким, только подумайте, скорость, то есть она будет как очень сильно будет. imaginez seulement la petite masse de cette argile avec une grande vitesse, rien ne va sortir. Даже вылетит, наверное. Il va peut-être sauter du А tout. если это скажет, скорость маленькая, там хорошая скорость, так вращает, там прямо красиво, вроде вообще. Я тоже хочу вот той скорости. Et si cette grande masse d'argile dit que moi aussi je veux qu'on me tourne de façon une vitesse lente comme l'autre, Невозможно будет. Почему? C'est pas Потому что possible. это будет очень медленно будет. parce que ça Настолько sera très медленно, lent. что он даже не будет, даже не сможет вращаться. Не Tellement que ça сможет. sera lent qu'il ne pourrait même pas tourner parce que la masse elle est grande. Бог работает с каждым из нас по-разному. Le Seigneur travaille avec chacun d'entre nous de façon différente. У нас разные ситуации в жизни. Nous avons de différentes situations dans la vie. То, что ты проходишь, Quoi au travers tu passes, это не то, что я прохожу. c'est pas ce que moi je traverse dans ma vie. Возможно, твое, то, что ты проходишь, я не выдержу это. Peut-être ce au travers toi tu passes, moi je ne pourrais pas supporter. Но, возможно, то, что я прохожу, ты тоже не сможешь выдержать. Peut-être ce que moi je traverse dans la vie, toi aussi tu ne peux pas supporter. Но есть твой путь, Mais tu as ton chemin. есть мой путь. Il y a mon chemin également. Есть твой путь, Il y a который ton ты chemin проходишь. Это que toi твой tu путь. passes. C'est ton chemin. Не важнее путь другого, ибо ты не знаешь, какие процессы внутренне происходят. Ты видишь разницу внутри, как там, как здесь? Ne désire pas le chemin de l'autre parce que tu ne sais pas ce qui se fait à l'intérieur. Regarde ici la différence de ce qui est à l'intérieur. Какое там давление оказывается внутри, чтобы получить такую форму потом, ты же не знаешь. Tu ne sais pas quelle est la pression qui a été mise pour qu'on puisse avoir ce genre de forme. Поэтому, дорогие братья и сестры, христиане, святые Божьи люди, Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, saints de Dieu, мы глина. nous sommes l'argile.
в руках мастера. entre les mains du maître. Мастер – это Бог. Le maître, c'est Dieu. Он знает лучше, что для нас. Il sait qu'est-ce qui est mieux pour nous. Он знает тебя лучше, чем кто-либо. Il te connaît plus que n'importe qui. Оставаться в центре. Demeure au centre. Христоцентрично, чтобы Иисус был в центре твоей жизни. Sois centralisé sur Jésus-Christ, que Jésus-Christ soit au centre de ta vie. Христос в центре твоей жизни. Jésus-Christ est au centre de ta vie. Не пастор, Pas le pasteur, не муж, pas ton mari, не жена. pas ta femme. Поймите меня правильно, я не говорю, что нельзя Comprenez-moi мужик. très То есть bien. поймите правильно, что я имею в виду. Я имею в виду Бог прежде всего. Comprenez-moi très bien, je veux dire seulement d'abord le Seigneur. Я за семьи. Je suis Слава pour Богу les за все. familles. Gloire à Dieu. Но прежде Mais seulement au début. Иисус должен быть в центре твоей Jésus жизни. doit être au centre de ta vie. И скорость, то, как живет vitesse. твоя жизнь, это Бог, зная тебя, зная, что ты можешь выдержать и что ты не сможешь выдержать. И Он ведет тебя именно таким путем. Это твой путь. Согласись с этим. Но только не выпрыгивай из кружали. Отдайся полностью в руки мастера. La vitesse avec laquelle se passe au niveau de ta vie, il n'y a que le Seigneur qui connaît cette vitesse-là. Elle peut être lente, mais seulement ne saute pas du tour et laisse le maître travailler pour te donner une forme. Возможно, ты и я, мы стали такими черствыми, такими уже огрубели настолько, что, знаете, ну, невозможно. Смотрите, везде, на том месте, есть вода. Peut-être nous sommes devenus tellement durs, on ne sait pas comment, mais regardez quand on a vu dans le film, partout il y a de l'eau. Вода везде. Почему? Потому что L'eau est présente partout. вода и глина. Вода позволяет, чтобы глина могла быть маллеабл, управляемой, она ну, как, не жесткая, она пластичная, мягкая, пластичная. Именно потому что вода есть. Parce que l'eau permet que l'argile puisse être malléable. Даже глина, которая не получилась, она стала жесткой, они просто берут, ставят в сосуд, где вода есть. Même На некоторое l'argile время. qui est devenue très dure, on la prend, on la met dans l'eau pour un certain И temps. через время, Après un certain temps, так или иначе, если эта глина находится в воде, так или иначе, со временем она станет мягкой. et si cette argile se trouve dans l'eau, à un certain moment, elle va devenir fragile. Точно, вода – это Слово Божье. De la même façon, l'eau, c'est la parole de Dieu. Бог работает с тобой посредством Слова Божьего, который, знаете, мы видим мастер, он постоянно как делает вода. Потому что везде Слово Божье должно быть. Le Seigneur travaille avec la parole de Dieu. C'est comme nous avons vu le maître, là où il travaille, il y a toujours l'eau. Et la même chose, partout, il doit avoir la parole de Dieu. В твоей жизни Dans ta окружи vie. себя Словом Божьим. Tu dois t'entourer de la parole de Dieu. Потому что именно это слово поможет в том, чтобы твоя жизнь поменялась. Et c'est cette parole qui va aider à ce que ta vie puisse changer. Хотя он мастер, Bien qu'il est le maître, он все может. il peut tout faire. Зачем ему вода? Pourquoi il a besoin Чтобы de l'eau делать? pour le faire? Он же мастер. Il est le maître. Он же мог бы обойтись без воды. Il peut tout faire sans l'eau. Слово Божье отвечает за все. La parole de Dieu répond de tout. Аминь. Amen. Знаете, Vous очень savez, интересно. Très Слово intéressant. Божье. La parole de Dieu. Библия говорит, что отец La никого не Bible судит. Он весь суд отдал сыну. Le père Ne juge. ne juge personne. Tout le jugement, il a donné au fils. А потом сын говорит. Et après, Сын тоже никого не судит. le fils dit, le fils aussi ne juge personne. Весь суд отдал кому? Слово, которое вы слышали, он вас будет судить последний день. То Tout есть le так jugement. или иначе, Tout le jugement, il a donné à la parole que vous avez entendue. Et cette parole va vous juger. слово должно быть везде у тебя. Ça veut dire que la parole doit être partout dans ta vie. Потому что Бог Parce именно que Dieu- работает через слово. Dieu travaille avec la parole. И ты не можешь говорить, что Бог, я хочу, чтобы ты производил работу внутри меня, ты эти примеси убирал, ты меня там слепил, как ты хочешь, но мне слово не нужно. Tu ne peux pas dire au Seigneur, je veux que tu travailles, que tu enlèves tout ce qui est en moi qui ne te glorifie pas, mais je n'ai pas besoin de la parole. Non, Это tu ne peux pas будет le dire. нереалистично. Ça, ce n'est pas de façon réelle. Потому что вода везде присутствует. От начала почти до конца, только на отжигу же там после уже. Но и то, потом, когда уже, потом красят, и то опять жидкость появляется. Et vous savez, l'eau, quand on a vu, est partout, tout au long du processus, jusqu'à la fin, même quand on met dans le feu, l'eau apparaît encore.
Amen. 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 Итак, давайте встанем, дорогие братья и сестры. Mettons-nous debout, frères et sœurs. Бог благ. Le Seigneur est bon. Мы в руках у великого мастера. Nous sommes entre les mains du Maître. У нас есть великий мастер. Nous avons un Maître merveilleux. Это наш Бог. C'est notre Dieu. Мы эту тему продолжим. Nous allons continuer ce thème. Я верю, что Бог будет нам помогать, Je crois que le чтобы мы Seigneur va видели nous многие aider вещи для себя. pour que nous trouvons beaucoup de Мы choses могли pour nous, подчеркнуть то, что очень нужно нам. que nous pouvons souligner ce qui est important pour nous, Возьми это слово. recevoir cette parole. Знай одно. Tu connais une chose, Бог работает. le Seigneur travaille. Еремей увидел горшечник в процессе работы. Jérémie a vu le potier quand il était dans le procès du travail. Аминь. Amen. Поэтому то, что ты проходишь, Voilà pourquoi au travers de quoi tu passes, Бог не поставил точку. le Seigneur n'a pas mis un point. Он в процессе. Il est dans le processus. Ты в процессе в его руке. Tu es dans le processus entre ses mains. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Все в процессе. Все в процессе. Tout se trouve dans un processus. Не впрыгивай. Ne saute pas. Не выпрыгивай. Ne saute А pas. то придется повторить сначала. Après, sinon tu vas recommencer à zéro. Не выпрыгивай. Ne saute pas. Придется повторять. Et tu vas revenir pour recommencer à zéro. Экзамен у Бога всегда мы сдаем. Nous donnons toujours un examen à Dieu. Хочешь, не хочешь, придется пройти экзамен снова. Que tu le veux ou pas, tu vas encore repasser l'examen. Давайте просто помолимся сейчас. Nous allons prier maintenant. Ты перед Богом, Et tu es devant le Seigneur. Он мастер, Il est le Maître. мы с тобой глина. Toi et moi, nous sommes de l'argile. Пусть Он из нас лепит то, что Он хочет. Qu'il fasse de nous ce qu'il veut. Пусть процессы, которые Он начал, они продолжаются внутри нас. Et que le processus qu'il a commencé, qu'il continue à l'intérieur de nous. Аллилуйя, Господь Иисус, мы благодарим Тебя. Alléluia, Jésus-Christ, nous te remercions. Мы благодарим Тебя, Господи Боже, мы благодарим Тебя. Nous te remercions, Seigneur, nous te remercions. Мы возвеличиваем Тебя, Господь. Nous t'élevons, Seigneur. Спасибо, Ты есть горшечник, и мы глина. Merci, tu es le potier, nous sommes l'argile. Ты горшечник, и мы глина. Tu es le potier, nous sommes l'argile. Ты горшечник, и мы глина. Tu es le potier, nous sommes l'argile. Господь, мы предоставляем себя Тебе. Seigneur, nous nous mettons à ta entière disponibilité. Господь, мы не хотим убежать никуда. Nous ne voulons pas fuir, Seigneur, nulle part. Мы хотим оставаться на кружале. Nous voulons demeurer sur le tour. Мы хотим быть отцентрованы правильно, Боже. Мы занимали именно центр кружале. Et nous voulons être bien centralisés, être au centre du tour. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Мы благословляем Твое великое и прекрасное имя. Nous bénissons ton nom merveilleux. Спасибо Тебе за ту работу, которую Ты просто, эту кропотливую работу, которую Ты производишь, Боже, внутри каждого из нас. Merci pour ce travail difficile que tu fais à l'intérieur de chacun d'entre nous. Я молюсь, Господь, Je prie, Seigneur, кто бы что ни проходил, que même n'importe quelle situation au travers duquel nous passons, чтобы каждый из нас, que chacun d'entre nous, мы знали, que nous savions что просто мастер работает над нами. que le maître travaille dedans de nous. Мастер работает над нами. Le maître travaille dedans de nous. Однажды даже Иов мог говорить: о, Господи, как это так? Но Иов понял. Un jour, Job pouvait dire, oh, comment Seigneur? Mais Job a compris. И жена Иова, которая не поняла, что это была рука мастера, который стояла за этим всего. Et la femme de Job qui n'avait pas compris, c'était la main du maître qui était responsable de tout cela. Она сказала: прокляни и Elle a умри. dit, tu peux. Но Иов где-то понимал, Mais Job comprenait quelque part. есть что-то, есть ситуация, которую должен пройти, потому что, скорее всего, Бог желает что-то делать. Il y a une situation au travers duquel je dois passer parce que le Seigneur veut faire quelque chose. Как бы дьявол не давил, но Бог, если мы остаемся в центре, Бог контролирует ситуацию. Même si le diable met la pression, mais si nous demeurons au centre, le Seigneur va avoir toujours le contrôle de la situation. Потому что скорость именно Он будет задавать. Parce que c'est lui qui va donner la vitesse. Благодарим и славим Тебя, Nous Господи. te remercions et nous t'élevons, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей
Бог, Он и так об этом знал, вы уверовали.